Роберт Рождественский. Письмо про дождь. Идут обыденные дожди, по собственным лужам скользя, как будто они поклялись идти, а клятву нарушить нельзя. Даже смешно, ничего не ждешь, никакого чуда не ждешь. Засыпаешь — дождь, просыпаешься — дождь, выходишь на улицу — дождь, и только видишь пустую мглу. Город видишь пустой. Газировщица скрючилась на углу, упорно торгует водой, а воды вокруг столько, столько воды. Просто некуда разливать, это все равно, что идти торговать солнцем, там, где сейчас ты. Послушай, а может быть и у вас такая же чехарда? У подъезда газик увяз, на балконе слоем вода. Если так, то в мире какая-то ложь. Так не должно быть, нет. Потому что нужно, если мне дождь, то тебе солнечный свет. Как дочка солнечная, как слюда, как трескучая пляска огня. У тебя не должны идти дожди никогда. Пусть они идут у меня. Они идут, слепые дожди. Ни деревьев нет, ни травы, пожалуйста. Это письмо порви и меня за него прости. А впрочем, дело совсем не в нем. Просто трудно терпеть. Море гудит за моим окном.